Російська РЕП проти американських хаймарсів через засилля ворожих засобів радіоелектронної боротьби на полі бою знизилась точність американського озброєння із супутниковим наведенням, яке є на озброєнні збройних сил України. Про таке пише видання, The Washington Post, опираючись на конфіденційні українські оцінки. Найбільш вразливими перед ворожою РЕП виявилися системи Хаймарс та снаряди Ескалібур. Усього за кілька місяців рівень їхньої точності впав до 10% відсотків цілий за даними видання Вашингтон припинив постачання цих снарядів півроку тому після того, як українці повідомили про проблему. Та це не стало несподіванкою для Пентагону. Розповів на умовах анонімності високопоставлений чиновник Сполучених Штатів Америки. За його словами, Пентагон передбачав, що деякі високоточні види зброї будуть знищені російською РЕП і працював з Україною, аби вона могла цьому протистояти. На публікацію Вашингтон Пост відреагував бізнесмен Ілон Маск. Він заявив, що компанія SpaceX витрачає значні ресурси на боротьбу з російськими засобами радіоелектронної боротьби. А заборонити їм доступ до старлінків за його словами, нібито не вдалося. Попри це, маск уточнив, що всі інші системи зв'язку у росіян компанія відключила. Сергій Флеш Пес Креснов, експерт із радіотехнологій, долучається до прямого ефіру. Пане Сергію, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, бажаю здоров'я. Пане Сергію, як вийшло так, що Російська Федерація змогла втрутитися у роботу старлінків? Ну, давайте я вам розкажу всю історію, тому що для телезійтелі це буде цікаво. когда мы говорим о любых ресурсах связи, то есть все непосредственные приемопередающие устройства можно подавить, если в нем есть передатчик, и на этот передатчик можно воздействовать средствами РЭБа. Естественно, Starlink принимает и передает сигнал на спутник, поэтому Российская Федерация тоже с первого дня полномасштабной войны пыталась его подавить. Но у них с этим возникли проблемы. Я объясню почему. Я специально взял вам показать Старлинг, вот как он выглядит, эта плоскость. И когда Старлинг работает со спутниками, он принимает сигналы прямо сверху. Поэтому если российский рэп пытается сбоку повлиять на Старлинг, то сама антенна Старлинка отрезает боковые сигналы и подавить Старлинг сбоку не получается. Противник даже пытался на Бахмуте забираться сверху вот на 16 этажке чтобы пытаться излучать под углами на какие-то расстояния там 100 метров это получалось но результат особо им это не принесло не помогло поэтому они оставили попытки давить терминал попытались давить спутники Соответственно, но тут ничего не получилось, потому что у Российской Федерации есть комплекс Тирада, два, которые достаточно хорошо подавляют спу спутники, но в случае Старлинка и SpaceX не получилось, потому что одновременно в небе находятся десятки спутников, и давить надо все эти десятки, 10, 20, 30. Теоретически это можно сделать, но это требует больших ресурсов, у Российской Федерации это опять не получилось. И тогда они продолжили искать уязвимость. Как мы знаем, в Российской Федерации много научно-исследовательских институтов работают, в сфере РЭБа. и вообще не считают, что они профильные в этом направлении, поэтому они нашли уязвимость примерно год назад. Значит, внутри нашего ставлинка э, находится GPS приемник. GPS-приемник, который позволяет Старлинку определять, где Старлинка находится, и в зависимости от этого направлять лучи правильно на спутник. Россияне начали подавлять э, GPS-приемник, и, естественно, Старлинк не понимал, где он находится. Это не привело к потерям сигнала, но это привело, скажем так, к обрывам, падению скорости и так далее. Э, SpaceX очень быстро, мы начали бороться с этим, то есть я писал много публикаций на эту тему. Мы выкапывали ямы, помещали Старлинк в ямы, чтобы рэп с боков не мог подать. Вид Стерлинг, потому что он не видел небо, видел спутники GPS, а русского рыба сбоку он не видел. Мы закрывали Старлинг сетками. Ну, естественно, у нас очень креативные э, военные. Мы всячески с этим боролись. Даже Starlink Space к нам это помогал, он вносил специальные изменения в, программ, в программное обеспечение. Но я хочу сказать, что это все равно война продолжается, потому что для Российской Федерации Starlink это как вызов. Есть технология в мире, которую они не могут подавить. Они это воспринимают как вызов прямой для себя. Плюс они знают, насколько Starlink важен для нас, что у нас на Starlink... Фактически построены все системы коммуникации, связи в ЗСУ это не ну не секретнее для кого. Именно поэтому они пытаются использовать Сталин также у себя нелегально, так как они увидели, насколько это эффективное решение для передачи данных, передачи информации, вообще, насколько это необходимо в управлении войсками и во взаимодействии. Вот. Не оставляют они это попытки, твит Илона Маска это подтверждает. Да, мы видим, что они продолжают, скажем так, работать с вариантами подавления нашего Сталинка, всяческими возможными вариантами. Это в данный момент не несет массовый характер и не несет для нас глобальные проблемы, то есть не мешает нашим каналам связи, скорее можно сказать, что мы ощущаем дискомфорт некоторые, потому что некоторые сервисы в некоторых участках фронта не могут работать оптимально, но мы ищем пути противодействия вместе с SpaceX, поэтому я думаю, мы решим этот вопрос. А какие вразливости В цьому озброєнні, якщо воно було, росіяни е, знайшли, коли ми говоримо про ракети, які використовували різні типи наведення, е, пов'язані з супутниками, і які росіянам вдалося глушити за інформацію Вашингтон Пост, це програмовані снаряди ескалібурду артилерії і, е, зокрема, ракети до Хімарсі. Здесь стоит сказать, что система спутниковой навигации GPS принадлежит Пентагону. Это сугубо военная система, она оплачивается правительством США, оплачивается Пентагоном. И когда мы пользуемся GPS как туристы, пользуемся навигацией как в машине, в такси, это все, скажем так, с доброй воли, которые нам позволили владельцы системы спутниковой навигации GPS пользоваться их данными для пления координат. Но для военных систем у Пентагона есть совершенно другие кода, специфически есть другие частоты в рамках GPS, которые считались неподавляемыми. И Пентагон очень много средств в это инвестировал. И, соответственно, все средства, которые американские работают, они никому эту технологию не дают. Она есть в Хаймарсах, она есть в Эскальбурах, но она не отдается третьим странам. Вот. Но сами они пользуются. И была надежда на то, что... Российская Федерация не сможет подавить эти средства, но они, к сожалению, нашли возможности, нашли уязвимости. В частности, они достаточно простые, они просто записывают, скажем, мы понимаем, как это работает, они записывают куски там, сигнала GPS, передают, соответственно, нельзя сказать, что от этого Хаймарс не летает, нельзя сказать, что Эскалибур никуда-то не попадает, но э, немножко снизилась точность этих попаданий. Об этом да, стоит заметить, но, тем не менее, это не мешает нам поражать этими огневыми средствами цели. А говорячи про точність влучання в ціль, наскільки вона змінилась завдяки російському впливу? Ну я могу сказати, если раньше це высокоточным високоточним вплоть до, я не без привічення скажу до сантиметрів, да? то ми могли попадать до десятків сантиметрів. Но теперь это может и убить, изменилось до метра, до десятков метров, до десятка. То есть мы по-прежнему попадаем в цель, но, соответственно, вот такой сверхточности, которую мы дальше, раньше достигали, мы не можем сейчас достичь. И это признает и Пентагон, в том числе, это признаем там частично и мы когда пользуются системами для россиян, это тоже не тайна, потому что они э, работают со средствами рэп. И заодно это, кстати, был хороший, ну, не могу сказать, что урок для наших партнеров, потому что э, эта война изменилась очень много. Изменила очень много. Сейчас буквально я отслеживаю технологии по FPV, там, по Рэбу, они меняются каждый день. Каждый день происходит что-то новое на этом рынке. И поэтому те решения, которые, например, наши партнеры американские отработали два года назад на полигонах в Техасе, в данный момент в Украине не, не актуальны. То есть мы сейчас являемся, это грустная такая вот тема, мы сейчас являемся по фактически испытательным полигоном для всего мира, и мы всей страной, и военные, и гражданские живем на этом полигоне. У нас летают крылатые ракеты, у нас летают баллистические ракеты, ударные БПЛА. Россияне на нас пробуют, проверяют разные технологии, поэтому наши партнеры, в том числе, используют эту возможность для того, чтобы изучать российские технологии и противодействовать им. Потому что на территории Украины беспрецедентно мы впервые видим применение многих ракет крылатых, например, там Циркон и так далее, там ИК-69, которых раньше не было. То есть, ну и благодаря тому, что наша ППО их активно сбивает, мы имеем возможность их изучать. Ізучать доработки, которые вносят туда Российская Федерация. А они это делают тоже. Они Каждый месяц мы сбиваем новые ракеты, модификации, и находим в них новые доработки. То есть они постоянно тоже пытаются модифицировать. И вот эта вот борьба технологий, она продолжается. Сергій, а як українські засоби РЕП, які є в розпорядженні української армії, впливають на точність російської зброї, на яку можна впливати за допомогою РЕП? Ну, безусловно, у нас технологии РЭП на начало войны, ну, можно сказать, что они были мизерные, даже сказать, никакие. Но за два, за два года мы сумели масштабироваться, и мы сумели наладить производство тех технологий РЭП, на которых мы раньше, скажем так, не могли до полномасштабного вторжения говорить, даже приблизительно. В частности, например, это направление борьбы, борьбы с ударными пополами, с крылатыми ракетами. Когда мы использовали систему Покрова, то, что когда-то упомянул бывший главком, да, мы пытаемся не давать э, ракетам и ударным БПЛА Российской Федерации поражать наши цели и объекты критической инфраструктуры. Я это вижу своими глазами, это работает, это фантастически. То есть это украинские предприятия, которые разрабатывают эту технологию, это наши военные, которые внедряют эту технологию, она работает, и это действительно потрясающе. То есть за такие сжатые сроки в стране, в которой, ну чего скрывать, у нас проблема с экономикой, да, с производством. То есть э, за такие сжатые сроки в таких экстремальных ситуациях под обстрелом э, наши производители, разработчики, военные находят возможность все это делать. У нас единственная проблема в масштабируемости. Нас, нам нужен рэп в гораздо больших масштабах, чем у нас сейчас есть. Вот э, он качественный у нас, он нормальный, он хороший, нас полностью устраивает по техническим характеристикам. Нас только проблема в том, что нам его надо больше. А как ворог модификует свою сброю? Какие вдосконалы не утримуют российские ракеты и дроны? Ну, они, например, смотрят, если например, мы используем какие-то системы РЭП, они понимают, что они не могут что-то поразить или куда-то долететь, они вносят модификации. Вот, например, я рассказывал пример э, постановки модемов LTE э, или 3G наша хеде. Они ставят на шахеды даже видеокамеры, то есть они экспериментируют самые разные варианты. На шахеды они ставят модемы в ближайшей зоне, э, отслеживают, где работает наше ПО. То есть они постоянно работают над тем, чтобы нам противодействовать. Вот. Я всегда э, сторонник смотреть объективно на вещи. С той стороны против нас работают такие же инженеры, такие же специалисты. Им доступен Google, они знают, что такое AliExpress, знают, что такое eBay. Они могут купить комплектующие через посредников. Там достаточно большая школа специалистов Российской Федерации и в Питере, и в Москве. Поэтому у нас серьезный противник, который нам противостоит. И я могу с гордостью сказать, что у нас есть достаточно радиоинженеров и специалистов, программистов, разработчиков, которые могут противостоять и делать решения против такого сильного государства в плане РЭБ и технологий, как Российская Федерация. Сергей, вы специалист из связку, поэтому я хочу вас поцикавиться. Как война Яку ми нині проживаємо, змінила уявлення про значення РЕБУ і особливості його застосування в умовах війни майбутнього. Очевидно, за якою точніше, які будуть базуватися на тому досвіді, який дав різним арміям світу, дала війна в Україні. Вы знаете, до начала полномасштабной войны мы не уделяли такого внимания РЭБу. Я вам даже скажу, что после 2014 года у нас войска были сокращены РЭБа, и даже праздник, который эти войска отмечали, был упразднен. То есть, и только с началом вот этой войны мы поняли, насколько это важно, а важно это стало почему? Потому что ключевую роль стали играть БПЛА, а РЭП стал противовесом БПЛА. Вот, соответственно, это две технологии, которые постоянно борются между собой. То есть ударные беспилотники и FPV и другие типы БПЛА крылатых разведчиков, они пытаются работать на нашей территории. Мы, соответственно, разрабатываем контрмеры. Противник делает точно так же. И тема стала настолько популярная, что в прошлом году среди запросов в Google в Украине, что такое РЭП, стал на третьем месте по всей стране. То есть если раньше люди искали, что такое ковид или там куда поехать отдохнуть, то сейчас это простое население Украины вы представьте себе, то есть уровень интереса у наших людей не интересуется, что это такое. Но почему интересуется этим население? Потому что это рэп касается в том числе и борьбы с FPV. от FPV страдает наша пехота, и поэтому каждая семья, у которой военнослужащий воюет на фронте, собирает деньги, мечтает закупить вот этот малый окопный РЭП, чтобы защитить своего военного. Поэтому э, РЭПа на самом деле э, очень много, ну так РЭПа нельзя говорить, но мы это упрощаем. Есть рэп, который, например, давит спутники, давит сигналы на коротких волнах. Есть рэп, который мешает мобильной связи. Есть рэп, который подменяет там координаты. Но сейчас в 90% случаев, когда мы говорим про рэп, мы говорим про рэп, который воздействует на беспилотники. Причем на любые. На шахедов, не давая им ориентироваться на территорию Украины и поражать цели. На FPV рэп защищает наших бойцов на фронте от российских FPV. РЭП не дает э, летать самолетам разведчикам. Суперкамом, Зале, Орлане он мешает им, не дает вести разведку. Без разведки невозможно атака и поражение. Поэтому мы сейчас пришли к тому, что это вот та технология, которая противодействует, скажем так, другим сейчас технологиям более актуальна. Пане Сергію, а Россия сейчас має перевагу за якістю чи більше за кількістю РЭБів? Э, я часто говорю, что Российская Федерация, я считаю, что это самая сильная страна в мире в отношении рэпа, но я всегда уточняю не по технологиям, потому что есть страны, у которых рэп очень сильный. Это Израиль, это Франция, это Соединенные Штаты Америки. Россия сильна в РЭБе по количеству. У них много заводов, я знаю, там 5 или 7-6 заводов, которые выпускают комплексы РЭБ. Я знаю по памяти порядка 50-70 наименований комплексов для самых разных задач. И, соответственно, они инвестируют в это направление большие деньги. И когда-то их не один из чиновников, еще до начала войны, сказал такую вещь. Мы очень думали, куда нам инвестировать средства в плане военных технологий. И мы решили, что Мешать гораздо проще, чем созидать. Поэтому мы решили создавать разные направления РЭП, чтобы мешать всем. И инвестировали сюда все наши средства. Но, тем не менее, некоторые направления РЭП у них до сих пор не развиты. Это, в частности, вот тот самый окопный РЭП, который защищает наших бойцов, который мы делаем сами в России, он абсолютно бесполезен, он скажем так, реализуется, опять же, на уровне тех же самых волонтеров, как у нас, того же самого малого гаражного ВПК, как у нас. То есть, и это очень поразительно, потому что страна, настолько сильная, имеющая много производства, она абсолютно не тратит, не тратит деньги и финансы на то, чтобы бороться с малыми FPV и защищать своих солдат на поле боя. То есть, и, ну, да, это можно сказать, что многие замечают, почему-то Российская Федерация не делает этих комплексов. Все, что вижу на фронтах. То, що захищають піхоту, защищає танки. Це все самоділки. Сергію, дякуємо вам за цей цікавий екскурс в окремі аспекти життя радіоелектронної боротьби. Сергій Флеш Безкресла, експерт із радіотехнологій, був з нами на прямому відеозв'язку.